Здравствуйте. Сегодня я расскажу вам, как поменять кремень на зажигалке Zippo. Для этого вам понадобится отвертка, обычная зажигалка и сама ваша зажигалка. Сначала берем, извлекаем зажигалку из корпуса, откручиваем вот этот вот болт. Так. Смотрите, она источенная. И на ней искры уже нет. Вообще нет. Никакой. Даже чуть-чуть. Так, для этого берем обычную зажигалку, снимаем ветрозащиту. У нас осталась она. Снимаем барабан. Чик. И вот тут вот достаем вот такой маленький кремень. Хоть он не похож с родным зиповским, по цвету и по всему. Смотрите. Серебряного цвета это родной зиповский. А этот вот зажигалки обычно. Так, берем и источенной стороной кидаем вот в это вот отверстие, откуда мы открутили болт. Так вот. И теперь вставляем обратно сюда пружинку. И закручиваем отверткой опять же вот этот вот болт. Закручивать его сильно не надо. И как видите вы, есть искра. Я специально убрал фитиль, чтобы она не зажигалась, чтобы вы видели искру. Вот смотрите, искра есть. Ну, конечно, можно купить родной. Ну, как вам сказать, не родной, а магазинский кремень. Но я больше предпочитаю таких одноразовых зажигалок. Так, до свидания. Подписывайтесь на канал. Ставьте пальцы вверх, если вам принесло это пользу. Ну, и до свидания.